Здравствуйте, вот он летит в облаках, ничего нет, вот след от него только остался вот, среди облаков. Вот видно полоска. Никакого следа нет. Сейчас попробуем узреть его. Не видно. Ну вот такая вот у нас погода. Парит. И вон тучки. Носорог такой. Ну не знаю. Или динозавр, скорее всего. Ничего не остается. Лишь полоса вон после него. Оп, такая. А небо как в пелене, как в пленке.